Доброго дня, друзья. Значит, по источникам, где набрать водички, есть такая вот колоночка на юге. Села Долиновка. По центральной трассе. Много качать приходится. Иначе немножко сделаю. У меня вода есть, просто вам покажу. Сюда заливаем, чтобы у нас была компрессия. И водичка у нас пошла. Ну, в общем, сейчас наберу одной рукой неудобно. Водичка. исключительно вкусная такая вот она прозрачная так что один из источников здесь для велосипедистов пожалуйста ну, и для всех остальных кого мучает жажда кстати сразу не заметил кто-то подготовил уже баночку с водичкой это чтобы, э, если у кого вообще нет воды, тогда вот заливаете и все. Добрые люди подсказали, показали. Вот так, оборудовано красиво. Новоселовка, центр села. Тут у нас есть колодец, где можно набрать водички. Даже кружка есть брать не буду у меня пока достаточно воды ну что друзья я в заре значит больше источников я не обнаружил так по пути но я думаю в любом дворе всегда дадут вам выпить воды и мы живем в украине в нашей нежной украине как-то был случай, остановился на остановочке отдохнуть. Там ребята сидели. Вам не дать воды? Я говорю, давайте. Так они сбегали в магазин, купили мне воду, представляете? Так что для велосипедистов источник воды, еды и добра – это Украина. В любом, я думаю, что в любом селе, городе вам всегда подадут водички. Так, ну что, друзья, сегодня. Так, загальный э, час 2 годины 4 хвилины. Итак, друзья, друзья мои, э, 58 загальный шлях, загальный шлях. 62. Ну, то з горочки 52 реально. Максимальна швидкість. Значить, 2 години 28 хвилин загальний час. 2 години 6 хвилин. Крутив педалі. Середні, середня швидкість 24,2. за годину всего доброго до побачения до новых подорожей